Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Waiting for Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. First, from Bhagavad Gita. Я хочу прочитать стих из Бхагавад Гиты. I'm going to read from chapter 9. Из главы 9. Text 1. Text 1. I'll read first the Sanskrit. Я прочитаю сначала санскрит. And then I'll read the translation. Затем перевод. And commentary. И комментарий Шри Прабхупады. Shri Bhagavan Uvacha Idam Tute Uyatavam Pradoshyamya Anasuyave Yana Diyana Sahitam Yashkatva Mokshase Shubhati. Translation. Supreme Personality of Godhead said, my dear Arjuna, because you are never envious of me, I shall impart to you this most confidential knowledge and realization, knowing which you shall be relieved of the miseries of material existence. Верховный Господь сказал, «Дорогой Арджуна, поскольку ты никогда не завидуешь мне, я открою тебе самое сокровенное знание и мудрость, обладая которыми ты сможешь освободиться от всех материальных страданий». As a devotee hears more and more about the Supreme Lord, he becomes enlightened. Постоянно слушая о Верховном Господе, преданный постепенно обретает духовное знание. This hearing process is recommended in the Srimad Bhagavatam. Метод слушания рекомендован в Шримад Бхагаватам. The messages of the Supreme Personality of Godhead are full of potencies. And these potencies can be realized if topics regarding the Supreme Godhead are discussed amongst devotees. Слова Господа необыкновенно могущественны, и ощутить их силу можно, слушая повествования о Верховной Личности Бога и обсуждая их в обществе Его преданных. This cannot be achieved by association of mental speculators or academic scholars, but it is realized knowledge. Их смысл никогда не откроется тому, кто общается с мирскими философами или учеными-теоретиками, ибо духовное знание подразумевает духовный опыт. Преданные постоянно служат Верховному Господу. The Lord understands the mentality and sincerity of a particular living entity who is engaged in Krishna consciousness. And gives him the intelligence to understand the science of Krishna and the association of devotees. Господь знает, о чем думает человек, практикующий сознание Кришны, знает, насколько он искренен, и дает ему разум, необходимый для того, чтобы он мог постичь науку Кришны, общаясь с преданными. Discussion of Krishna is very potent, and if a fortunate person has such association and tries to assimilate the knowledge, then he will surely make advancement towards spiritual realization. Беседы о Кришне обладают огромной силой воздействия, и если тот, кому посчастливилось слушать их, постарается понять эту науку, то со временем он безусловно обретет духовный опыт. Lord Krishna, in order to encourage Arjuna to higher and higher elevation in his potent service, describes in this ninth chapter matters more confidential than he has already disclosed. Чтобы посвятить Арджуну, целиком посвятить себя могущественному служению Господу, Кришна в 9 главе Бхагавад-гиты рассказывает о предметах более сокровенных, чем те, которые обсуждались до сих пор. В very beginning of Bhagavad-gita, the first chapter is more or less an introduction to the rest of the book, and in the second and third chapters, the spiritual knowledge described is called confidential. Начало Бхагавад-гиты, первая глава, является своего рода вступлением ко всей книге. Во второй и третьей главах рассказывается о духовном знании, которое называют сокровенным. Topics discussed in the seventh and eighth chapters are specifically related to devotional service. Because they bring enlightenment in Krishna consciousness, they are called more confidential. Темы, обсуждаемые в седьмой и восьмой главах,
непосредственно связаны с преданным служением, и поскольку они проливают свет сознания Кришны, их называют еще более сокровенной частью духовного знания. But the matters which are described in the ninth chapter deal with unalloyed pure devotion. Однако девятая глава Бхагавад-гиты рассказывает о беспримесном, чистом служении Господу. Therefore, this is called the most confidential. Поэтому говорится, что в ней заключено самое сокровенное знание. One who is situated in the most confidential knowledge of Krishna is naturally transcendental. He therefore has no material pains, although he is in the material world. Тот, кто обрел самое сокровенное знание о Кришне, естественным образом выходит из-под влияния материальной энергии и избавляется от материальных страданий, даже продолжая оставаться в этом мире. In the Bhakti Rasamrita Sindhu it is said that although one who has a sincere desire to render loving service to the Supreme Lord is situated in the conditional state of material existence, he is to be considered liberated. В Бхакти Расамрита Синдху сказано, что человека, искренне желающего заниматься преданным служением Господу, нужно считать освобожденным, даже если он находится в обусловленном состоянии материального бытия. Similarly, we shall find in the Bhagavad Gita, 10th chapter, that anyone who is engaged in that way is a liberated person. В 10 главе Бхагавад Гиты тоже сказано, что каждый, кто служит Господу, освобождается из материального плена. Now this first verse has specific significance. Этот стих, открывающий девятую главу, имеет глубокий смысл. The words idam jnanam, this knowledge refers to pure devotional service, which consists of nine different activities: hearing, chanting, remembering, serving, worshiping, praying, obeying, maintaining friendship, and surrendering everything. Слова идам jnanam – это знание, относится к чистому преданному служению, состоящему из девяти видов деятельности: слушания, повторения, памятование, служение, поклонение, вознесение молитв, выполнение приказаний Господа, дружбы с Ним и полного вручения себя Господу. By the practice of these nine elements of devotional service, one is elevated to spiritual consciousness, Krishna consciousness. Занимаясь этими видами преданного служения, человек обретает духовное сознание, сознание Кришны. When one's heart is thus cleared of material contamination, one can understand the science of Krishna. И когда в результате этого его сердце очищается от материальной скверны, он обретает способность постичь это знание, науку Кришны. Simply to understand that a living entity is not material is not sufficient. Мало просто понять, что живое существо – дух, а не материя. That may be the beginning of spiritual realization, but one should recognize the difference between activities of the body and the spiritual activities of one who understands he is not this body. Это может стать началом пути духовного самопознания, но необходимо понять также разницу между деятельностью тела и духовной деятельностью человека, сознающего, что он не тело. There's still a little more to this commentary, but I think I should stop here for now, because there's a lot of things already discussed. Комментарий продолжается еще немного, но я думаю, здесь мы можем остановиться, потому что уже очень много материала для обсуждения. And we should try to cover that which we've already read. И хотелось бы обсудить то, что мы уже прочитали. Ом агьяна тимиранджасья гиранджана савакая чакшу умниритам яна тасмай ши гурве намаха мукам кароти вачалам хангам мангайате гари яд крипатава амвайте ши гурве натарна нама ом вишну бадая кришна бхастая бутуле шимати бхакти виданта свамин ити намине Namaste Saraswati Devi Gauravani Vicharane Nirvishesha Samvari Vasti Chade Sitarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivastava Vaidhanta Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare First, I should say I'm very happy to be here. Начну с того, что я очень рад быть здесь снова. Unfortunately, my visit is a lot shorter than I had expected. К сожалению, мой визит здесь намного короче, чем я рассчитывал. I hope you forgive me. It's not. I'm trying to slight any of you.
Я надеюсь, что вы мне простите. Ни в коем случае не хочу этим... Это ни в коем случае не означает, что я как-то пренебрегаю вам. It was unavoidable. I have some immigration issues I have to deal with immediately. Не получилось этого избежать, потому что пришлось разбираться с некоторыми документами, связанными с визой в Украине. So I have an appointment tomorrow morning in Kiev, and therefore I have to leave today. Я должен у меня встреча завтра утром в Киеве, поэтому я уезжаю сегодня утром. До сегодня вечера. But I feel very fortunate to have been able to come for this long. Но я чувствую себя очень счастливым, что мне удалось приехать хотя бы на это время. And I have to confess it was because Dharul Krishna was quite insistent. И я должен go directly to the airport. И я должен признаться, что так получилось тоже благодаря настойчивости Дарун Кришны Прабху, который настоял, чтобы я не ехал прямо в аэропорт. So, with that brief introduction, let's discuss the topic of the verse. После этого краткого вступления можем обсудить, давайте обсудим стих. Yesterday we were out of gathering in Magdalinovka. Вчера у нас было собрание, встреча в Магдалиновке. And we were reading one verse from Shrimad Bhagavatam. Мы читали стих из Шримад Бхагаватам. Spoken by Prahlad Maharaj. Который поведал Прахлад Махарадж. It was a prayer to Lord Нрисимхадева. Это молитва Господу Нрисимхадеву. And he was praying to Lord Нрисимхадев for all envious persons to become pacified. В этой молитве Прахлад Махарадж молится Господу Нрисимхадеву о том, чтобы все завистливые люди обрели умиротворение. So that they can fully absorb their minds and thoughts in the Supreme Lord and therefore genuinely think of the welfare of everyone else. Молится, чтобы все смогли, все они смогли погрузить свои мысли и ум в сознание Господа и таким образом, благодаря этому, сумели думать только о благе других живых существ. And we appreciated hearing what Prahlad Maharaj had to say and also what Srila Prabhupada gave as an explanation in his commentary. Нам очень понравилось, мы очень ценим то, что сказал Прахлад Махарадж и то, что говорит Шрила Прабхупада в комментарии к этому стиху. There was one word in the verse where the definition of a particular word was given as being, was it kalak? Kalak. Kalak, yes, means those who are envious. В стихе употребляется одно слово «калах», которое означает «завистливый». And Srila Prabhupada in his commentary added an additional phrase. И в своем комментарии, по словам переводе, Шрила Прабхупада добавляет дополнительную расшифровку. He said practically everyone. Он говорит «калах завистливый» и в скобках почти все. Почти. So, we may, and when we read it yesterday and we talked about it, we realized that practically everyone means just that, practically everyone. И вчера, когда мы читали этот стих и перевод, то мы пришли к выводу, что эти слова практически каждый означают именно это, практически каждый. There may be a few rare souls who are completely devoid of any trace of envy in their hearts. Может быть, найдется несколько душ, которые лишены даже следа зависти в сердце. And because their hearts are completely devoid of envy of others and of the Supreme. И поскольку их сердца полностью свободны от зависти другим и Верховному Господу.
because the original source of that envy is actually directed towards the Supreme. Потому что изначальный объект этой зависти это Верховный Господь. So when the heart is completely free from all envy, поэтому если сердце полностью свободно от этой зависти, as Krishna explains in this verse, как Кришна объясняет в этом стихе, I shall reciprocate with such a clean heart. Кришна говорит здесь, я отвечаю, я отзываюсь в ответ на действие человека, который обладает таким чистым сердцем. So that you will become completely free from all material miseries. Таким образом, что ты становишься полностью свободным от всех материальных страданий. That's Krishna says here in this verse, idam tu te guyatamam pravaksham anasuyave. Because you're never envious of me. I also impart this most secret knowledge and realization, knowing which by which you become free from all miseries. Это то, что Кришна говорит в этом стихе. Идам ту те гухьятамам правакшьям янасуеве. Поскольку ты полностью свободен от зависти, я открою тебе самое сокровенное знание, благодаря которому ты освободишься от всех страданий. So, this quality of non-enviousness is very important quality to develop. Так что это качество свободы от зависти является очень важно развить эту свободу от зависти. And just as a person who has a particular type of disease is very eager to take proper medicine to cure the disease. Так же, как человек, заболевший чем-то, стремится найти и принимать лекарства, излечивающие от этой болезни. In the same way, Krishna is explaining in this verse that if one becomes free from envy, not only will you become cured from your disease. А в этом стихе Кришна объясняет, что если вы освободились от зависти, то не только вы освободились от этой болезни, but you'll put an end to all of your miseries forever. Помимо этого, тем самым наступит конец всем вашим страданиям навсегда. So, naturally, sometimes when the body is in a diseased state, one becomes more overwhelmed by the immediate necessity to become cured from the physical disease. Естественно, когда наше тело подвергается какой-то болезни, то мы в первую очередь заботимся о том, чтобы избавиться от этих страданий, от этой болезни. But one who understands the root cause of suffering in this world, an intelligent person tries to go to cure the disease at the root. Однако человек, который понимает коренную причину всех страданий в этом материальном мире, он старается избавиться от этого этой коренной причины всех болезней. Just as Srila Prabhupada used to give the example that if the physical body is pained by an infection or a boil. Как Шрила Прабхупада приводит пример, если материальное тело страдает от какой-то инфекции или есть какой-то нарыв. One can blow on the boil to try to temporarily mitigate the pain. Можно пытаться дуть на нарыв, чтобы уменьшить боль. But an expert physician knows that rather than to treat the symptom, one should go to the source of the problem. Однако опытный врач понимает, что вместо того, чтобы лечить симптомы, нужно избавиться от причины. And therefore he understands it is needed to purify the blood. Понимает, что нужно очистить кровь. Or sometimes we may think about how to get immediate relief, so we may lance the boil. Или иногда понимает, что для того, чтобы немедленно облегчить страдания, нужно скальпелем разрезать нарыв. But still, if there's toxins in the blood, they'll appear again. Но если в крови много токсинов, то нарывы появятся снова. So, Srila Prabhupada uses this analogy to help us to understand the need to look for spiritual solutions for material problems. Шрила Прабхупада приводит эту аналогию для того, чтобы донести до нашего понимания, насколько необходимо найти духовное решение наших материальных проблем. And
Krishna is actually suggesting the same approach here in this verse. И в этом стихе Кришна тоже рекомендует похожее решение. What is he suggesting? He says, if you can uproot this envy. Что Кришна рекомендует? Он говорит, если ты сумеешь искоренить эту зависть. He says, because you're never envious of me. Он говорит, поскольку ты никогда не завидуешь мне. Somebody may hear the statement and think, oh, I'm not envious of Krishna. Кто-то может услышать это утверждение, подумать, я тоже никогда не завидую Кришне. Or somebody even feel offended, why is Krishna or Prabhupada or anybody else suggesting that I have envy? Кто-то может даже возмутиться, это что, Кришна, Прабхупада, или кто бы там ни был, они что, говорят, что я завистлив? But actually it is described that this envy is the root cause for our existence in this world. Однако на самом деле утверждается, что эта зависть и является изначальной причиной нашего существования в материальном мире. Just as this Lord Kapila Dev describes in the Srimad Bhagavatam. Господь Капила объясняет Шримад Бхагаватам. He says, Marashraya Katamishta Shinvanti Kati Anticha. Tapanti Vividastapa Naitama Gachatetasa. He says, engaged always in thoughts, hearing and chanting about me. Он говорит, Мадашая Катам Ришта, всегда погруженные в слушание и воспевание, связанных со мной повествований. Such sadhu never suffers from material miseries. Такой саду никогда не страдает от материальных бедствий. Because he's always filled with thoughts of my activities and pastimes as well. Поскольку он всегда, его мысли всегда погружены в повествование о моих играх, качествах в этом мире. In other words, the symptom of a person whose heart is completely devoid of envy. Иными словами, признак человека, чье сердце полностью свободно от зависти. Is he accepts that Krishna is the supreme. Это то, что человек признает Кришну верховным Господом. Doesn't argue. Он не спорит с этим. Doesn't protest. Не возражает. He doesn't look for an excuse to think maybe he's better than Krishna. Он не ищет оправданий, не ищет, в чем он может превосходить Кришну. He doesn't contest when Krishna says, just serve me. Он не оспаривает призыв Кришны, который говорит, просто служи мне. For instance, he doesn't become disturbed when he hears that Krishna always enjoys. Например, его совершенно не возмущает, когда он слышит, что Кришна просто наслаждается всегда. Krishna doesn't suffer from miseries. Кришна никогда ни от чего не страдает. Why does Krishna not suffer from miseries? I do. Что это такое? Как это так? Кришна никогда не страдает, а я вот страдаю. Why is it that Krishna doesn't have to do anything? Как это так, что Кришна не обязан ничего делать? He just enjoys. Просто наслаждается. And when I try to enjoy, а как только я пытаюсь наслаждаться, and not do anything else but enjoy, и не заниматься ничем другим, кроме наслаждения, why is it doesn't work? Почему это, что ничего не получается? Why aren't I always enjoying? Почему я не могу все время наслаждаться? Why does Krishna always enjoy? Почему это Кришна только может наслаждаться? Why does he get away with it? Как ему удается избежать последствий? If I have to suffer, then he should suffer too. Если страдать приходится мне, он тоже должен страдать. That's envy. Это зависть. We may think, you know, that Krishna, just like Krishna says, namam karmani limpanti nama kama pale spiha. Krishna says, there's no work that affects me. Krishna говорит, namam karmani limpanti nama kama pale spiha. Нет такой деятельности, которая меня бы связывала. Nor do I aspire for any fruits of work. И я не стремлюсь ни к каким плодам действий. So Krishna saying, I don't become implicated in any kind of work. Кришна говорит, что я никогда не запутываюсь
ни в какой деятельности. Nor do I have to aspire for any fruits of work. Мне незачем даже желать каких бы то ни было результатов, какой бы то ни было деятельности. Krishna is self-satisfied. Кришна удовлетворен сам себе. What does he need in this world? Что ему нужно в этом мире? Он ни в чем не нуждается в этом мире. Certainly none of these physical elements that is perceivable to our senses is not anything required by Krishna for his pleasure. Уж то, что ни один из физических элементов, видимых для наших глаз, не нужны Кришне для наслаждения. Krishna is always transcendental to this material world. Кришна всегда трансцендентен по отношению к материальному миру. And therefore his enjoyment is ananda. Is on a spiritual platform. Поэтому его наслаждение, его ананда на духовном уровне. He derives great satisfaction, bliss, pleasure from associating with those who are non-envious. Он черпает удовлетворение, блаженство, наслаждение в общении с теми, кто независлив. Those who don't want anything from him. С теми, кто от него ничего не желает. They just want to serve him. Они хотят просто служить ему. Just imagine. Представьте себе. Krishna has everything. У Кришны есть все. He's the supreme. Он Всевышний. Everything in this world, he says, I am the source of the material and spiritual worlds. Что бы вы ни взяли в этом мире, он говорит, я источник всего, что существует во всех проявленных мирах. Everything belongs to me. Все принадлежит мне. And the devotee is somebody who says. I don't want anything. А преданный это тот, кто говорит, я от тебя ничего не хочу. I want to be with you and serve you because you are who you are. Я хочу быть с тобой и служить тебе, потому что ты тот, кто ты есть. Not because of what you have. Не потому, не из-за того, что чем ты обладаешь. Or what I could get from you. Или не потому, не из-за тех вещей, которые я мог бы от тебя получить. Even if we hear about a wealthy person or a very famous person. Потому что мы как только слышим о каком-то богатом человеке или о знаменитом человеке, we start to think, well, boy, why does he have all that wealth? Why does he have all that fame? He should give some of it to me. Мы сразу начинаем думать, ну, зачем ему столько богатства и столько славы? Он мог бы поделиться со мной. And don't we think that way? We see a very, very wealthy person who doesn't give anything to anyone. We become envious. Разве не так? Как только мы видим богатого человека, который никому ничего не дает, мы сразу завидуем, сразу же завидуем. There's so much wealth. У него столько денег. In fact, it was just recently. Буквально недавно. Just recently there was a big controversy. Возникла большая конфликт большой. No, not conflict, controversy. It was people were talking about it. Много возникло большое скандальное противоречие. Скандал. Скандал. One of the wealthiest people in the world. Один из самых богатых людей в мире. He's the CEO of Facebook. Have you heard that? Он главный управляющий Facebook. Кто-то слышал про Facebook? Такими вещами не интересуются. I won't tell you. I'll let you guess what it is. Ну, я не буду вам разъяснять, что такое Facebook. Догадывайтесь сами. Anyways, very wealthy man. Как бы то ни было, очень богатый человек. He went on his honeymoon. He was recently got married. Он отправился в свадебное путешествие. Недавно он женился. And when he was in a restaurant. На медовый месяц. И когда он был в ресторане, he didn't give a tip to the waiter. Он официанту не дал чаевых. Everybody was talking about it. Все обсуждали это. Big news. Big news. It was big news. Это были очень большие, большие. Couldn't understand. They couldn't understand. В голову не укладывалось ни у кого. This man has billions and billions and billions of dollars, and he didn't even leave a tip for the waiter. У человека миллиарды и миллиарды и миллиарды долларов, и он не оставил официанту даже чаевых. Really? How you get angry? What kind of a person is this?
Все люди стали гневаться. Что он о себе думает? Step is thinking of his own enjoyment. Он только думает о собственном наслаждении. And he has so much. А у него и так же столько всего. People think that way about one CEO of a small company in the world, in the material world. Imagine what they think about Krishna. Если люди думают так о каком-то управляющем какой-то компании в этом одном материальном мире, то что вы можете представить, что люди подумали бы о Кришне? If they were to think about Krishna. Если бы они задумались о Кришне. Most people don't want to think about Krishna. Большинство не желает думать о Кришне. Because they become too disturbed that they have to think about Krishna. Потому что их слишком раздражает, что им нужно думать о Кришне. Who's this person who is the supreme, who owns everything, who controls everything, and who only enjoys and doesn't have to suffer? Что он о себе думает? Он, кто всем владеет, всем наслаждается, все принадлежит ему, все контролирует, и при этом он ни о чем не страдает. He created this place, he put me here, and I have to suffer. Он создал этот мир, он меня сюда поместил, и теперь мне приходится страдать. Мы возмущаемся. Better not think about him. Лучше я вообще про него не буду думать. It's too disturbing to the mind. Это меня слишком раздражает. So we may say, well, I'm not envious of Krishna. Поэтому мы можем сказать, я Кришне не завидую. But it's hard to think of him. Но думать про него сложно. Why is it so hard to think of him? Почему так тяжело думать про него? Can anyone tell me? Кто-то может мне объяснить, почему так тяжело про него думать? Because usually the tendency is to think I have to think of me. Потому что обычно мы склонны думать про себя. I can take care of myself. Я могу и позаботиться о себе. Nobody else is going to do it. За меня этого никто не сделает. So someone may say, well, I'm not envious of Krishna. Поэтому кто-то может сказать, я Кришне не завидую. But what are the symptoms of those who are not envious of Krishna? Но один из признаков людей, которые Кришне не завидуют. The symptom of those who are not envious of Krishna is their mind, their thoughts, their words, their activities, everything is always absorbed in Krishna. Определить, что человек не завидует Кришне, можно потому, что мысли такого человека, сознание такого человека, действия такого человека, все связанное с жизнью такого человека, сосредоточено на Кришне. And it's not because they want something from Krishna. И не потому, что они от Кришны чего-то хотят. Just like the same wealthy person who has so much. Как, например, взять того же человека, богатого человека, который обладает столькими вещами. Sometimes it's very difficult for him to know who his friends are. Такому человеку иногда трудно разобраться, кто его настоящий друг. He starts to wonder, is this person becoming my friend because he likes me or does he like my money? У человека возникает сомнение. Он хочет дружить со мной из-за меня или из-за моих денег? So therefore, sometimes they just associate with other very wealthy people. Да? Именно поэтому иногда они и общаются лишь с другими богачами. But they become envious of each other. Но они завидуют тоже друг другу. So much envy in this world. В этом мире столько зависти. Somebody is a little bit better than me. Somebody has a little bit more than me. У кого-то чуть больше, чем у меня, кто-то чуть лучше, чем я. Somebody gets a little more recognition than me. Кто-то получил чуть больше признания, чем я. Gets more publicity than me. Кто-то, как кого-то, о ком-то говорят чуть больше, чем о мне. Immediately the mind starts thinking, well, I'm much better than that. Немедленно ум возмущается, ну я же настолько лучше. It's envy. Это зависть. What envy means to become absorbed in a discontented way about somebody else who has more possessions or more qualities or even more luck than we do. Зависть как раз и означает недовольно, раздраженно размышлять о том, почему это у кого-то больше денег или успеха или удачи даже, чем у меня.
Как только кто-то получает что-то, что мы хотим, мы сразу же говорим, ну что это? Это я заслужил. Почему это ему досталось? Я ему покажу, я еще лучше что-то достану. Those attitudes are there in the material world. Это умонастроение очень характерно для материального мира. And when there's envy in one's heart, it's very difficult to think of the welfare of others. И если в сердце присутствует зависть, то думать о благе других очень трудно. Why? Почему? Because we're in need. Потому что мы нуждаемся в чем-то. And therefore, when I need something, as soon as I see somebody, I start thinking, what can I get from that person? И если мы испытываем такую нужду, и как только мы видим другого человека, мы сразу же думаем, что я могу от него получить? How can I think of their welfare? И в таком состоянии, как я могу думать о его благе? If I'm thinking of my own needs first. Если я в первую очередь думаю о своих нуждах. But Krishna says, if you think of me, но Кришна говорит, если ты думаешь обо мне, I'll take care of all of your needs. Я позабочусь о всех твоих потребностях, нуждах. That is a symptom of a person who's not envious. Это и является признаком человека независимого. He's always thinking of Krishna. Он постоянно думает о Кришне. He's always depending on Krishna. Он постоянно полагается на Кришну. He's always speaking about Krishna. Он постоянно говорит о Кришне. He's always designed to serve Krishna. Он всегда горит желанием служить Кришне. Krishna says, "Manmana Baba Madbhakto Madgachi Mamnamaskari." If you always think of me, worship me, offer your homages unto me, surely you'll come to me. Кришна говорит, "Manmana Baba Madbhakto." Если ты постоянно думаешь обо мне, поклоняешься мне, выражаешь мне свое почтение, нет сомнений, ты ко мне придешь. Or as Krishna says here in this verse, if, because you're not envious of me, I shall impart to you all of this wisdom about me. So that you become completely free from all material miseries. Или как в этом стихе Кришна говорит, если ты свободен от зависти ко мне, то я вложу в твое сердце всю мудрость обо мне, и ты избавишься от всех страданий. So we may say, oh well, Krishna is why is Krishna bathing me? И мы можем сказать, почему это Кришна меня таким образом пытается соблазнить? He wants me to serve him. Why is he telling me he'll make me free from miseries? Если он хочет, чтобы я служил, почему он обещает, что он избавит меня от страданий? Krishna, in many places in Bhagavad Gita, Krishna says, what he gives to his devotees. Во многих местах Бхагавад Гиты Кришна говорит, что он дарует своим преданным. He says, abandon all varieties of religion, surrender to me, I'll deliver you from all sinful reactions, do not fear. Он говорит, оставь все виды религиозных обязанностей, просто предайся мне, и я освобожу тебя от всех греховных последствий. Не бойся. Anyone who goes to my supreme abode will never have to return to this material world again. Каждый, кто придет в мою высшую обитель, не будет вынужден возвращаться в этот материальный мир. One who simply knows the transcendental nature of my birth and activities in this world, he never has to take his birth again in this world, but he attains to my supreme abode. Каждый, кто понимает трансцендентную природу моего рождения и деяний, никогда не будет вынужден снова рождаться в этом материальном мире. Krishna is actually giving so many very positive indications and reinforcement that yes, if you think of me, serve me, worship me, I'll bring you to me. Кришна дает множество таких подтверждений, поощрений, указывающих на то, что да, если ты думаешь обо мне, служишь мне, то ты придешь ко мне. Кришна even says, "Ananyas chintayatomam yejana payupashante, tesham nitya bhuyuktanam yogakshema vahamyaham." Those who meditate upon me, on my transcendental form, Krishna, worship me. Кришна даже говорит, "Ананьяс чинтаянтамам ежена парипасте." Те, кто медитирует на меня, поклоняются мне. For them, whatever they have, I let them keep it, and whatever they lack, I'll give it to them. Для таких людей все, что у них есть, я позволяю им сохранить это, а чего им недостает, я им даю. Sounds like a really good proposition. Звучит как очень выгодное предложение.
So Krishna in so many places he indicates, yes, become my devotee. Так что во многих местах Бхагавад-гиты Кришна призывает нас: да, стань моим преданным. To those who are always enduring, worship me with love. I give them the understanding by which they can come to me. Тем, кто постоянно прилагает усилия, поклоняясь мне с любовью, я дарую трансцендентное понимание, благодаря которому они могут найти путь ко мне. Krishna's trying to attract us in the proper direction. Кришна пытается привлечь нас на правильный путь. That the solution is to think of Krishna. Что решением является думать о Кришне. The solution is to serve him. Решением является служить Кришне. And Krishna guarantees. И Кришна гарантирует. That he says, for one who explains even the secret to others, for him devotional service is guaranteed. In the end, he comes back to me. Кришна даже говорит, что если человек объясняет эту тайну другим, то для него чистое преданное служение гарантировано, и в конце он вернется ко мне. There's no servant in this world who's more dear to me than he, nor will there be anyone more dear. Нет другого слуги в этом мире, который дороже мне, или который когда бы то ни было мог стать дороже мне. So Krishna guarantees that he'll actually deliver his devotee. Так что Кришна действительно гарантирует, что он освободит своего преданного. And fulfill all his necessities of life. И удовлетворит все его потребности в жизни. Well, here again we have to analyze what are necessities for life. Здесь, конечно, стоит проанализировать, что же является жизненной потребностью. When Krishna says I fulfill all his necessities for life, what is he saying? Когда Кришна говорит, что он обеспечивает все наши жизненные потребности, что имеется в виду? Well, life has certain necessities. Безусловно, в жизни есть определенные потребности. There are necessities for maintaining life in this body. Одна потребность – это поддержание жизни в теле. Food, clothing, shelter. Еда, одежда, кров. But Krishna explains in Bhagavad Gita that life continues to exist beyond the body. Но в Бхагавад-гите Кришна объясняет, что жизнь продолжается также и вне тела. So how can food, shelter, and clothing be necessities of life? Поэтому как еда, кров и одежда могут являться жизненными потребностями? They're necessities of maintaining life in the body. Они являются потребностями для поддержания жизни в теле. But life has its own necessity. Но жизнь имеет другие потребности. Just as Prabhupada gives the example of the bird in the birdcage. Как Шрила Прабхупада приводит пример птицы в клетке. Polish the cage. It's very good. Мы можем начищать клетку до блеска. Это хорошо. Continue to do it every day. Cage will be very nice. Можете делать это изо дня в день, и клетка будет выглядеть прекрасно. But if you don't feed the bird, even though the cage will look beautiful, the bird will be dead. Но если вы не будете кормить птицу, то как бы красиво ни выглядела клетка, сама птица сдохнет. So necessities of life are not simply those necessities which maintain our life in this body. Поэтому под жизненными потребностями подразумеваются не одни те потребности, которые нужны для поддержания тела. Life has its own necessity. Жизнь имеет свои собственные потребности. What is the necessity of life? И чем же являются потребности жизни? How to really live to one's full capacity? Как действительно жить в полную силу? How to live one's life not only to its full capacity, but for eternity? Как не только прожить жизнь во всю силу, но и жить вечно? Prabhupada explains this here in the commentary. We just read it. Шрила Прабхупада объясняет это здесь в этом комментарии. Мы только что это читали. He says that when one's heart is cleared of material contamination, one can understand the science of Krishna. Он говорит, что когда сердце человека очищается от материальной скверны, то человек в состоянии понять науку о Кришне. Simply to understand that a living entity is not material is not sufficient. Просто понять, что живое существо не является материальным, еще мало. That may be
may be the beginning of spiritual realization, but one should recognize the difference between activities of the body and the spiritual activities of one who understands that he is not the body. Это может стать началом пути духовного самопознания, но необходимо понять также разницу между деятельностью тела и духовной деятельностью человека, сознающего, что он не тело. In other words, it's not sufficient simply to know that I'm not the body. Иными словами, мало просто понять, что я не тело. One has to know who I am beyond the body. Нужно еще понять, кто я вне тела. And that connection is established when one establishes this connection with Krishna. И эта связь устанавливается, когда мы устанавливаем свои отношения с Кришной. Just as Krishna says elsewhere in the Bhagavad Gita, for one who is not connected to the Supreme. Как тоже в Бхагавад-гите Кришна объясняет, что если человек не связан со Всевышним, he can have neither a controlled mind nor a transcendental intelligence. Такой человек не может ни обуздать свой ум, ни обрести трансцендентный разум. Without which there's no possibility of peace. Без которых невозможно обрести спокойствие. And how can there be any happiness without peace? А как человек, не обладающий спокойствием, может быть счастлив? Krishna very clearly explains, if you don't establish your connection with the Supreme. Так что Кришна очень ясно объясняет, что если мы не установим связь со Всевышним, mind will always be agitated, disturbed. То ум постоянно будет возбужден. Intelligence will not be transcendental. Разум не будет трансцендентным. Майя прахита гьяна, as Krishna says, those whose intelligence is stolen by illusion. Майя прахита гьяна, Кришна говорит, что таких людей разум украден иллюзией. And then, therefore, there'll be no possibility of peace. И тогда не будет никакого шанса обрести спокойствие. And how can there be any happiness without peace? А как можно быть счастливым без спокойствия? Therefore, to know who I am beyond this body is a real necessity of life. Поэтому разобраться, кто я вне этого тела, и является насущной потребностью самой жизни. I need to establish my connection with Krishna. Мне нужно восстановить свои настоящие отношения с Кришной. That is life's necessity. Это и является жизненной потребностью. And until I establish my connection with Krishna, и пока я не восстановил свою связь с Кришной, I'm going to have to suffer in this world. Мне придется страдать в этом мире. Krishna bhakta nishkama ata eva shanta bhukti bhukti siddhikami sakaliya shanta. The devotee of Lord Krishna is desireless and therefore he can be peaceful. Krishna bhakta nishkama ata eva shanta. Преданный Кришна, Кришна свободен от желаний, и поэтому он умиротворен. Whereas those who desire bhukti, material enjoyment, тогда как люди, желающие бхукти, материальных наслаждений, those who desire mukti, liberation from suffering, люди, желающие мукти, освобождение от материальных страданий, those who desire siddhi, mystic yogic powers, люди, желающие сиддхи, мистических йогических способностей, because they're still filled with selfish desires, поскольку они все равно находятся под властью эгоистических корыстных желаний, they can never be peaceful. Они не способны обрести умиротворение. But a devotee is one whose all his desires are fulfilled. Но преданный это тот, у кого все желания исполнены. How are they fulfilled? Как они исполнены? Because Krishna fulfills them. Потому что Кришна их исполняет. Krishna makes the devotee happy in any condition of life. Кришна обеспечивает счастье преданного при любых жизненных обстоятельствах. A devotee is so satisfied with Krishna that he doesn't want anything else. Кришна настолько удовлетворен Кришной, что ничего другого не желает. It's like Dhruva Maharaj. He wanted. He was angry when he was thrown off the lap of his father, king. Как можем вспомнить Дхрува Махараджу? Он разгневался, когда его сбросили, стянули с колен его же отца, царя. And his envious stepmother said to him. И его завистливая мачеха сказала ему: if you want to sit on your father's lap, you'll have to take your birth again in my womb. Если ты хочешь восседать на коленях своего отца, тебе придется родиться снова из моего чрева. Then you can sit on your father's lap. Вот тогда ты сможешь и сидеть на коленях отца.
Dhruva, very distressed. Dhruva был очень опечален. Was his father. Это был его отец. But so happened he took birth from another one of his queens. Просто так получилось, что он родился от другой царицы. And the envious stepmother said, "No, you can't sit. Only my children can sit on his lap." А завистливая мачеха сказала: "Нет, ты только мои дети имеют право сидеть на коленях у отца." So Dhruva, he wanted to know what he should do. Dhruva хотел узнать, что же ему делать. He went to his mother, and his mother told him, "You should go to the forest and seek out the Supreme Lord." И он пошел к матери, и мать ему сказала, что тебе нужно идти в лес и получить помощь от Бога. He can rectify everything. Он тот, кто может исправить любое положение. So as we know, Dhruva Maharaj went to the forest, met Narada Muni. Как мы знаем, Dhruva Maharaj отправился в лес, встретил Нарада Муни. And he was instructed in such a way how to get the Supreme Lord's darshan, so he could ask the Supreme Lord for a kingdom which was better than his father's, grandfather's, and great-grandfather's, Lord Brahma. И он получил все наставления о том, как, что ему делать, чтобы получить даршан, встретиться с Господом и напрямую у Господа попросить о царстве, которое бы превосходило царство и его отца, и его деда, и прадеда. То есть даже царство Брамы превосходило. So, Narada Muni gave his instructions, benedictions. Narada Muni дал ему наставления, дал ему благословения. Dhruva Maharaj performed very severe austerities, five-year-old boy. Dhruva Maharaj предался очень суровым аскезам, пятилетний мальчик. And as a result of his austerities, he was actually able to obtain the darshan of the Supreme Lord. Вследствие своих аскез он действительно сумел обрести даршан самого Господа. But his determination was so strong because what he wanted that kingdom, and he was told the only way he could get it is he had to ask the Lord directly. Но его решимость была непоколебимой, потому что он очень хотел получить это царство, и ему сказали, что единственный способ получить его – это попросить об этом царстве у самого Господа. But after his heart became purified and he established his connection with the Lord by following Narada Muni's instructions. Но после того, как его сердце очистилось, и он восстановил свою связь с Верховным Господом, следуя наставлениям духовного учителя Нарады Муни, he realized, "I've come here for looking for peace and broken glass, and I found the most valuable jewel." Он осознал, что я пришел сюда в поисках каких-то осколков битого стекла, а вместо этого нашел драгоценный камень. I was coming to you to ask you for a kingdom. Я пришел к тебе просить о царстве. But now that I've seen you, но теперь, когда я увидел тебя, established my connection with you, когда я установил связь с тобой, I don't want a kingdom. Я не хочу никакого царства. Why should I want a kingdom? Зачем мне это царство? I'm fully satisfied, simply to serve you. Я полностью удовлетворен служением тебе. That's the nature of the Lord. Такова природа Господа. That if one is very determined to obtain his association, если человек исполнен непоколебимой решимости получить общество Господа, even if one has material motives in the heart, даже если у человека в сердце есть материальные мотивы, even if the heart is not completely freed from envy, даже если сердце lust, человека не полностью свободно от зависти, жадности, вожделения, but if one simply is determined that only the Lord can cure my disease, но при этом если человек просто обладает непоколебимой решимостью и уверенностью в том, что только Господь может излечить мою болезнь. This is the real disease. Именно это и является нашей настоящей болезнью. This is the real medicine. это настоящее лекарство. Sometimes we think, "Oh, I have to go to a doctor and get medicine." Иногда мы думаем, нужно пойти к врачу и получить лекарство. Or we may hear that Ayurveda, yes, good medicine. Cure your disease. Или иногда мы слышим про Аюрведу. Аюрведа, да, можно получить прекрасное лекарство и вылечить свои болезни. But to get rid of that disease is only a necessity to maintain life in the body. Но если мы излечиваем эти болезни, то это лишь удовлетворяет жизненные потребности, связанные с поддержанием жизни в теле. Life has another necessity. В жизни есть и другие потребности. Has a higher necessity. В жизни есть высшие потребности.
And that higher necessity is to establish our connection with Krishna. Это высшая потребность жизни. Это установить свою связь с Кришной. But it is because it is Krishna that cures the disease of the heart. Потому что лишь Кришна излечивает болезнь нашего сердца. Шринвата сваката Кришна пунья шадхана киртана. Krishna, who is the supreme Lord, the super soul in the heart of all living beings, he cleanses desires for material enjoyment within the heart of that person who develops the urge to hear about him. Шримата Свакатах Кришна, Кришна, который является доброжелателем в сердце каждого, способен очистить сердце от всех материальных желаний у человека, который горит желанием слушать повествование о нем. First we have to recognize what is our disease. Сначала нужно признать свою болезнь. And then we have to go to the proper physician who can give the cure. А затем нужно обратиться к правильному врачу, чтобы получить лечение. Otherwise we're simply blowing on the boil. В противном случае мы просто дуем на нарыв. Temporary treating the disease of my material body, but without understanding what is the disease of my heart. Мы временно излечиваем болезни материального тела, так и не поняв, в чем же болезнь моего сердца. Which is the root cause of all suffering. Которая является коренной причиной всех страданий. Not only the suffering of the body, but the suffering of the mind. Не только страдания тела, но и страданий в уме. Ari atmaka klesha, ari bodhaka klesha, ari daivaka klesha. The three types of sufferings that one has to be repeatedly subjected to in this material world. Есть адхьятмика клеша, адхидайвика клеша, адхибхаутика клеша. Три вида страданий, которых не избежать в этом материальном мире. What about the medicine to cure the sufferings of the mind? Что является подходящим лекарством, чтобы излечить страдания ума? Why is it that my mind is so disturbed when somebody else is happy and I'm not? Почему мой ум настолько раздражен, когда другой человек счастлив, а я нет? Why is it that my mind is so disturbed when I don't get what I want? Почему мой ум настолько неудовлетворен, когда я не получаю то, чего хочу? Why is it that my mind is so disturbed? Because I can't control my life. Почему мой ум настолько раздражен и неудовлетворен, когда мне не удается контролировать свою жизнь? And it always seems that somebody else is controlling. И все время кажется, что кто-то другой контролирует. It's disease. Вот это болезнь. It's because I'm in duality and I'm forgetting Krishna. Потому что я живу в двойственности и забываю о Кришне. Because one who's actually connected with Krishna. Потому что тот, кто действительно связан с Кришной. His mind is controlled. Ум такого человека обуздан. His intelligence is transcendental. Разум такого человека трансцендентен. He achieves peace. И он обретает спокойствие, покой. He is peaceful in any condition of life. Он умиротворен при любых обстоятельствах в жизни. Narayana paraksave nakutashchanya bibhati svagata vagana keshvapi tuyata dashana. Devotees who are rendering service to Krishna, they do not fear any condition of life. Нараяна Параксарве, преданные, которые посвятили свою жизнь служению Кришне, не обеспокоены ничем в жизни. Whether in heaven, hell, liberated for them, it's all the same. Будь они в раю или в аду, или освобождены, для них это все едино. Why? Почему? Because their satisfaction, their happiness, their peace is in serving Krishna. Потому что их удовлетворенность, счастье и умиротворение найденные в служении Кришне. And they become so dear to Krishna that Krishna takes care of their everything they need. И они становятся настолько дороги Кришне, что Кришна заботится о всем, чем они могут нуждаться. Takes care of all his necessities of life. Кришна заботится о всех жизненных потребностях такого преданного. What is life's necessity? И что является жизненной потребностью? We need service to Krishna. Мы нуждаемся в служении Кришне. That is life's necessity. Вот что является насущной потребностью. Because if we don't have service to Krishna, we still have to serve. Потому что если у нас нет служения Кришне, нам все равно придется страдать. And there's only one option. Есть только один выбор, одна альтернатива. May have many different shapes, forms, and opportunities. Принимать всевозможные, различные формы, образы и возможности. But there's only one option.
other option if one doesn't want have service to Krishna. Но есть только одна альтернатива, если человек не желает служить Кришне. One has to become subservient to Krishna's external energy. Такому человеку приходится становиться слугой материальной энергии Кришны. Because there's three primary energies of Krishna. Потому что у Кришны есть три основных энергии. Вишну шакти пара пропта кшетра гьякья тата пара авиджа карма самгьяна тритья шакти рушите. Potencies of the Lord are summarized in three categories. Вишну шакти, энергии Господа сводятся к трем категориям. It's the spiritual energy. Есть духовная энергия. There's a living entity who belongs to the spiritual energy. Есть живое существо, принадлежащее духовной энергии. But he can come under the influence of the Lord's third energy. Но живое существо может попасть под влияние третьей энергии Господа. Which is the material energy, which is visible in fruitive activities. Это материальная энергия, которая проявляется в корыстной деятельности. And to continue to serve the illusory energy is not a very good proposition. И продолжать служить материальной энергии Господа – это не самая лучшая рекомендация. Because it's only means more suffering in this material world. Потому что это означает лишь одно, что придется дальше страдать в материальном мире. Therefore, life's necessity is service to Krishna. Поэтому жизненная потребность – это служить Кришне. And when a devotee experiences that connection with service to Krishna, his mind becomes so satisfied. И если преданный испытал эту связь со служением Кришне, ум его полностью умиротворяется. That he's not envious of anybody else, no matter what they have. Настолько, что он уже не завидует никому, чем бы они ни обладали. He can be a true well-wisher of others. И такой человек по-настоящему может желать блага другим. He can think of the welfare of others. Он способен думать о благе других. Because he doesn't see anything that he wants from them for himself. Потому что он не видит ничего, что он хотел бы взять, получить от других. It's a vision of one who's in Krishna consciousness. Таково видение того, кто обладает сознанием Кришны. One who sees all living entities as spiritual sparks and quality one with the Lord becomes a true knower of things. Тот, кто видит все живые существа как духовные искры, связанные с Господом, по-настоящему видит настоящую природу вещей. What then can be illusion or anxiety for him? Что тогда может стать для него иллюзией или беспокойством? Ишупанишад. Это Ишупанишад. He sees all living entities as spiritual sparks in quality one with Krishna. Он видит все живые существа как духовные искры, качественно равные Господу. He sees everyone belongs to Krishna. Он видит, что все принадлежат Кришне. Everyone should be serving Krishna. И каждый должен служить Кришне. Everyone will be happy by serving Krishna. И каждый обретет счастье, служа Кришне. I don't want anything from them, from me. Я не хочу для себя ничего, ни от кого. Let them be connected to Krishna. Пускай они обретут связь с Кришной. Let them get the real cure of the disease. Пускай они обретут настоящее лекарство от болезни. And therefore he can be genuine well-wisher of others. Такой преданный способен быть истинным благожелателем для других. But if there is any trace of envy or lust or greed within the heart, но если в сердце остается хотя бы след зависти, жадности и вожделения, then a devotee is one who wants to become free from these obstacles on the path of devotional service. Поэтому преданный это тот, кто желает избавиться от этих препятствий на пути преданного служения. He sees that is my real disease. Он видит, вот где моя настоящая болезнь. And I must seek out whatever medicine I can obtain to cure that disease. И я должен найти любое лекарство, которое поможет мне вылечить эту болезнь. Because until I can cure that disease, потому что пока я не вылечу эту болезнь, I cannot help anyone else. Я не могу помочь никому другому. And not even myself. Даже себе. This is the fate. Такова это судьба. This is the fate of one who's fate. This is the fate of one who doesn't endeavor to establish his connection with Krishna. Fate. The destination. Это единственный результат, который получает тот, кто не сумел установить связь с Кришной. Can't even take care of himself. Он не в состоянии даже о себе позаботиться. How can he take care of others? Как он может позаботиться о других?
So, therefore, Krishna is instructing Arjuna. Поэтому Кришна и учит Арджуну. Here in this verse, в этом стихе. He's saying, Idantute guyatamam pravakshamanasuyave jnana vijnanam sahitam majjyatva mokshaseshubha. Он говорит, идам туте гухятамам правакшамянасуеве. Because you're never envious of me. Поскольку ты никогда не завидуешь мне. I'll give you this confidential knowledge about me. Я дарую тебе это сокровенное знание о себе. Most confidential. Самое сокровенное. Previous knowledge was knowledge and some partially confidential, but this is most confidential knowledge. Знание, раскрытое раньше, было частично сокровенным, но это самое сокровенное знание. What is most confidential? И что является самым сокровенным? Most confidential is bhakti. Самое сокровенное – это бхакти. That is most confidential. Это самое сокровенное. It's hidden in the middle. Оно скрыто посередине Бхагавадги. When something's very valuable, you don't display it to everybody. Если что-то очень ценно, вы не тыщите этим в глаза каждому. You gotta go find it in the middle. Нужно там что-то отодвинуть, куда-то вырыть, чтобы добраться до этого спрятанных ценностей. So this bhakti is hidden in the middle of Bhagavad Gita. И бхакти скрыта в середине Бхагавад Гиты. The middle chapters is elaborating on bhakti. Средние главы разъясняют бхакти. Of course, Srila Prabhupada is so merciful, so kind, so compassionate. Конечно, Srila Prabhupada настолько милостив, сострадательный, добр. In his commentaries, he put bhakti on every page. В своих комментариях он помещает бхакти на каждой странице. That is his mercy. Это его милость. He broke open the storehouse and just. Он просто выбил двери сокровищницы и просто раздает. But Krishna in his teachings to Arjuna, he put this most confidential knowledge right in the middle of his teachings. Но Кришна в своих наставлениях Арджуне помещает самое сокровенное знание посередине. Therefore, for those who are aspiring to obtain knowledge, поэтому для любого, кто стремится обрести знание, there's so many kinds of knowledge. Есть много видов знания. We can give a very long list of all different kinds of knowledge. That one can seek. Можно привести огромный список видов знания, которые человек может искать. To temporarily pacify one's mind. Для того, чтобы на время успокоить ум. And to potentially increase one's pride. С опасностью увеличения гордости. Because that's also one of the dangers of knowledge. Это тоже одна из опасностей знания. The more I know, the more I think I'm better. Чем больше я знаю, тем лучше я думаю о себе. Krishna, therefore, Prabhupada would oftentimes quote the verse Bhagavat Bhakti Hinasya Jati Shastram Tapastapa Apranasiva Dehana Mandaram Lokaranjan. Поэтому Шрила Прабхупада очень часто цитировал этот стих Бхагават Бхакти Хинасья. For a person who's devoid of devotional service. Для человека, лишенного преданного служения. Even if he's expert in reciting all kinds of Vedic mantras. Даже если он очень хорошо умеет воспевать всевозможные ведические мантры. Even if he can perform all kinds of austerities. Даже если он способен совершать всевозможные аскезы. Even if he takes birth in a great family or nation. Даже если он принимает рождение в какой-то возвышенной семье или нации. Or he's fully conversant in their scriptures. Или если он в совершенстве владеет знанием Писания. If he's devoid of devotional service. Если у него нет преданного служения, these are all like ornaments on a dead body. То все эти вещи подобны украшениям на трупе. They simply serve the concocted pleasures of the general populace. Единственное, что они дают, это потакание вкусам общей массы людей. What is the value of knowledge which does not bring one to the lotus feet of Krishna? Чего стоит знание, не приводящее к лотосным стопам Кришны? Therefore, Krishna is giving us this most confidential knowledge. Поэтому Кришна дает нам это самое сокровенное знание. And he's telling Arjuna right now. И он говорит Арджуне прямо здесь. Just don't be envious. Прямо сейчас. Просто не завидуй. Go on hearing about me. Продолжай слушать обо мне.
many other topics you can talk about. Есть множество тем, на которые ты тоже можешь говорить. But those who are only interested in hearing about me. Но те, кто интересуется лишь повествованиями обо мне. And they go on endeavoring to hear about me, Krishna says. И продолжают прилагать усилия для того, чтобы слушать обо мне, говорит Кришна. Then I will impart to you everything you need to become free from all the material miseries in this world. Тебе, такому человеку, я дарую все необходимое для того, чтобы стать свободным от страданий материального мира. That is the essence of this verse about the Vikita. В этом суть этого стиха Бхагавад-гиты. Спасибо большое. Вопрос. Я должен... После... Any questions? Вопросы? В Бхагавад-гите и в этом стихе, вот комментарии Шрилы Прабхупады, говорит, что дьяна автоматически подразумевает опыт. Вот. А имеется в виду, конечно, бхакти-дьяна. А какой опыт человек обретает в имперсональной дьяне? In this verse it stated that dhyana presupposes experience. Things that it means bhakti jnana, but what is the experience or experience knowledge obtained by any by the impersonal knowledge? What is what? Experience jnana obtained by the impersonal knowledge. What is experience? What obtains by jnana, impersonal knowledge? By the impersonal jnana. What's the jnana of the impersonal jnana? As we hinted that at that before. Мы вскользь намекнули на это раньше. That by impersonal knowledge one simply can achieve one partial realization of the Supreme. При помощи имперсонального безличного знания можно обрести лишь частичное понимание Всевышнего. And that, but partial realization is only one aspect of the Supreme. Но имперсональное знание это лишь знание одного аспекта Всевышнего. Krishna says, I pervade this entire cosmic manifestation through my energies. Кришна говорит своими энергиями, я пронизываю все это материальное творение. So, Krishna's energies are pervasive throughout all entire creation. Таким образом, энергии Кришны пронизывают все материальное творение. Ekadesha sitasya gnya josya vistara niyata is explained in the Vishnu Purana. Как Кришна Пуране говорит, ca ekadesha sitasya gnya. That just as the sun is situated in one place, but it spreads its light everywhere throughout the universe. Также как пламя солнца находится в одном месте, но распространяет свой свет и тепло по всей вселенной. Similarly, Krishna is situated in the spiritual world, but he's pervasive throughout the universe and all the universes to his energies. Также Кришна пребывает в духовном мире, но пронизывает все вселенные посредством своих энергий. Our prophet gives the example, just like a wealthy businessman may have many buildings and departments in many places throughout the country or world. И как Шрила Прабхупада приводит пример, богатый бизнесмен может иметь много зданий и подразделений, филиалов по всему миру. So he has influence on everything by his energy. Таким образом, он влияет на все эти части своего предприятия. You go to the plant where they can build things, they go to another the plant with building where there's the offices, they go to another plant where there's the marketing. В одном здании что-то собирают или строят, в другом здании администрация, еще в другом здании разработка. So his energy is spread throughout all his places of work, business. Таким образом, его энергии распространены во всех частях его предприятия. But still he's in one place. Но сам он в одном месте. So it's one thing to know the energies of the Supreme. Поэтому понять энергии Господа это одно. But it's another thing to know the source of the energy. Но узнать об источнике энергии это другое. So the impersonal aspect simply understands one aspect of the Lord through the manifestation of his energy. Таким образом, имперсоналист узнает лишь об одном аспекте Всевышнего, о его энергиях. Whereas there's higher realization, stages of realization. Но существуют более высокие уровни
осознание. Vedanti tattva tattvadas tattvyajya jnana advayam pameti paramaitmeti bhagavan iti sabjite. Learned transcendentalists who know the absolute truth, they call this non-dual substance Brahman, Paramatma and Bhagavan. Как в первой песне Бхагаватам говорится, Vedanti tattvadas, люди, следующие в абсолютной истине, называют эту одно недвойственное знание Браманом, Параматмой и Бхагаваном. So their knowledge is a knowledge of Brahman aspect of the Lord. Поэтому знание персоналистов это знание о аспекте Брамана. But Krishna Господа. Clearly states in Bhagavad Gita, Brahmano hi pratishta aham, I am the source of Brahman. Но в Бхагавад Гите Кришна ясно объясняет, что Брамано и пратишта ахам, я основание Брамана. It's just like prayer in Ishupanishad where the devotee prays, please remove that dazzling effulgence so that I can see your form of eternity bliss and all. Ишупанишад, это молитва, где преданный молит Господа, пожалуйста, устрани это сияние, чтобы я смог увидеть лицо, твое лицо за этим сиянием. Smiling face. Улыбающееся лицо. Krishna only reveals that to his devotee. Это Кришна показывает только своим преданным. В этом стихе Кришна говорит, что если ты мне не завидуешь, я открою, поскольку ты мне не завидуешь, я тебе открою это знание. Означает ли это, что предыдущие главы человек может постичь, даже если он частично продолжает завидовать? In this verse Krishna says that since you are not envious with me, I'm revealing you the most confidential knowledge. Does it mean that the previous chapters one can comprehend even with some partial envy? The point is that one, even if one has envy, he can comprehend. Суть в том, что даже обладая завистью, можно обрести какое-то понимание. Actually, there's an interesting verse. What is that verse in the third chapter? Krishna says, without envy. Those who are resentful of this verse. Resentful, yes, yes. What is that verse, you know? Yes, 330. Is it 330? I know it's third chapter. Around 330 or 330? Yes, yes. It's 331. Еме батам идам нитям анутиштам тиманава. This is third chapter. Вот в третьей главе Кришна сам говорит, еме матам 331, еме матам идам нитям. Шадхаванто насуянто учанте те викармапи. Those persons who execute their duties according to my injunctions and who follow this teaching faithfully without envy become free from the bondage of food and anger. Те, кто выполняет свои обязанности, следуя моим наставлениям, то свято чтит мое учение без зависти, освобождаются из рабства камы. Prabhupada makes a very important point in the commentary. И в комментарии Шрила Прабхупада делает очень важное утверждение. There's a lot in the whole commentary, but we're limited in time. But I'll go right to the point. Это очень насыщенный комментарий, но у нас нет времени, поэтому мы только этот момент рассмотрим. Prabhupada says, in the beginning of Krishna consciousness, one may not fully discharge the injunctions of the Lord. Что Прабхупада пишет? На первых порах человек, стремящийся развить в себе сознание Кришны, иногда не может следовать всем указаниям Господа. But because one is not resentful of this principle. Но поскольку он не возмущается ими. And works sincerely. И искренне трудится. Without consideration of defeat and hopelessness, не обращая внимания на неудачи и не поддаваясь отчаянию, he will surely be promoted to the stage of pure Krishna consciousness. Со временем он непременно обретет чистое сознание Кришны. The Prabhupada is saying, in the beginning, he may not be completely free from envy. Иначе, что Прабхупада говорит, что вначале человек может и не быть полностью свободным от зависти. But if he simply follows his duties faithfully, но если он просто следует своим обязанностям с верой, and doesn't become resentful that Krishna is asking him to do these duties, и не возмущается тем, что Кришна просит его исполнять обязанности, just don't become resentful. Oh, why did I have to do it? Главное не возмущаться. Почему это я должен это делать? Krishna has no duties he has to do. У Кришны обязанностей нет. Why do I have to do it? Почему это у меня есть? But Krishna even said it later. Но дальше Кришна, чуть дальше Кришна сам говорит. Although I have no duties to perform, хотя у меня нет обязанностей. When I come, I do them. Когда я прихожу, я исполняю обязанности. Because if I didn't, others would follow my example. Потому что если бы я пренебрегал обязанностями, то другие бы следовали моему примеру.
So Krishna does. Так что Кришна исполняет обязанность. But he doesn't have to do it. Но он не обязан это делать. But we do. А мы обязаны. Just don't be resentful. Главное, не возмущайтесь. That's all. And just be hopeful. И надейтесь. Just go on with hope. Просто сохраняйте надежду. If I just go on doing my duty and I don't resent it, I have hope. Если я продолжаю выполнять свои обязанности и не возмущаюсь, есть надежда. Surely I will be promoted to the stage of pure Krishna consciousness. Непременно я обрету сознание, чистое сознание Кришны. Prabhupada said. Это говорит Прабхупада. Prabhupada said that Krishna will keep his words true. Если это говорит Прабхупада, Кришна исполнит его слово. Простите, можно обратиться? This is actually a quote from the Buddha Gita. This is actually a quote from the Buddha Gita. This one who is going on against hope. Последний вопрос. Я хотела обратиться смиренно с просьбой. Просьба. О чем? Отключите меня, пожалуйста. Я к вам как ученику Прабхупады. Отключите мое сердце от зависти. Я завидую Шриле Прабхупаде. Поэтому мой ум всегда в беспокойстве, когда слышит, как говорят, что Шрила Прабхупада это дедушка, что Шрила Прабхупада это должность, и что мы книги распространяем, потому что несем знания демонам. Мой ум за это хватается и держит. Я искренне верю, что Кришна поможет вам научить всех, кто вас слушает, что Прабхупада не дедушка, это не должность, а учил он нас распространять книги из сострадания. И я буду общаться с этими людьми, и это спасет мою духовную жизнь. Well, you're halfway there, because immediately, because at least you know what your disease is. Ну, вы уже наполовину добились успеха, потому что вы, по крайней мере, понимаете природу болезни. Most people don't know what their disease is. Большинство людей даже не понимают, в чем их болезнь. Therefore, they don't know what to ask Krishna for. Поэтому они не знают, о чем просить Кришну. Or to ask his devotees for. Или о чем просить их преданных Кришне. Therefore, they make the mistake and come to Krishna and ask him for some material benediction. И поэтому они совершают ошибку, они обращаются к Кришне и просят о каких-то материальных благословениях. But you're asking for the benediction that will remove all obstacles so you can serve Krishna. Но вы просите дать благословение, которое устранит все препятствия, чтобы вы могли служить Кришне. You have my blessings. Даю вам свои благословения. Thank you.